Однажды в джунглях. В этой серии ветер-озорник. Привет, ребята! В джунглях прекрасное утро, и малыши играют в бадминтон. Пажан выигрывает у Пиши. Но внезапно кое-что произошло. Вот тебе! Лови его! Лови его! Куда это он? Лови скорее! Как это случилось? Ты так странно бьешь? Приготовьтесь, мистер Пиша. По-моему, мячик хочет, чтобы выиграл Пиша. Я думаю, это ветер. Какой еще ветер? А ну-ка, ветер, перестань баловаться! Видишь, ветер меня послушался. Да. Теперь я выиграю. Нет, он не слушается. А это еще что такое? Знаешь, я с тобой шутить не собираюсь. А он не ответил. Эх, Пажан, Пажан. Лови! Лови ее! Лови ее, Пажан! Лови, Пажан! Он унес шаль нашей бабули. Я поймаю ее. Малыши гонялись за ветром, чтобы поймать бабушкину шаль. Но ветер был быстрее, и они потеряли ее. Они надеются, что ветер бросит шаль поблизости. Вон она! Тише! Тише! Нельзя, чтобы он нас услышал! Он не услышит, не услышит. Больше он не будет нам докучать. Вот она. Вот. За дерево зацепилась. Вот, мистер Ветер, ты и попался, потому что мешал нам. Он попался, он попался. Бедняга! Давайте освободим шаль. Вот, мы спасли шаль, но больше так не делай, Ветер. По-моему, он понял, что поступил плохо. Ладно, Ветер, летим. У нас много дел. На помощь! Помогите! На помощь! Помогите! Что такое? Что случилось? Бабуля, скорее закрывай дверь! Ветер на нас разозлился. Он гнался за нами. Кто? Ветер! Малыши рассказали бабушке о своих приключениях. Бабушка слушала их и смеялась. Мы так испугались, бабушка! А почему ты смеешься? Но мы не очень-то испугались. Дети, вы все не так поняли. Ветер не делает ничего нарочно. Это все было случайно. Ветер хороший. Бабушка, ты ошибаешься. Он унес твою шаль. Надо было пристегнуть ее прищепками. Бабушка, а почему ветер хороший?
Понимаете, детки? Ветер так же важен, как дождь, снег и солнце. Сколько мельниц работает от ветра, делая для нас муку и хлеб. Ветер гоняет тучи и приносит нам дождь. Ветер очищает воздух. Ветер даже может вырабатывать электричество для наших домов. Ветер умеет делать много полезных вещей. Конечно, если ветер слишком сильный, то он превращается в ураган и может сломать деревья. Ветер дрался с нами, дрался! Вы просто слышали свист ветра в дупле старого дерева. Разве это драка? И он помешал нам играть. Вы просто не в ту игру с ним играли. А в какую? Сейчас покажу. Итак, ребята, малыши поняли, что ветер вовсе неплохой. Наоборот, ветер оказался очень полезным. Они научились с ним играть. А вы когда-нибудь играли с ветром в игры? Когда пойдете гулять, попробуйте подружиться с ветром. А пока, до свидания. До новых встреч, друзья. Мультфильм к показу подготовлен в студии Тантуки Продакшн по заказу компании Топ Фильм Балтик. Перевод Аглая Любимовой. Текст читали Виктория Бабанова и Михаил Карасиков. Thank you.